Мы расставались, чтобы не встречаться. Из телефонов удаляли номера. Клялись, что мы не будем возвращаться туда, где все сожгли почти дотла. В объятиях чужих мужчин и женщин искали мы отчаянно тепла. Судьба смеялась громко и зловеще. И снова нас сводила, как могла. А мы с тобой опять не понимали, зачем нам эти встречи, для чего. От чувств своих, как от огня, бежали, а где-то там внутри так сильно жгло. Просто нужно было нам признаться, что друг без друга дышим мы едва. Мы расставались, чтобы не встречаться, а в одиночестве сходили вновь с ума.